поэтому головой. Загорелся, блядь. Куда ж ты вылетел, блядь? Ёбаный ты идиот. Пизда машина. Километров в час. А на чем она приедет? Эх ты! Сбил. Человека. Человека сбил. Сейчас по железной дороге Ебать! Все так. Тихо, не все живые? Все. Ответил я, а Один, чуть хмуря бровь, продолжил. Живой герой, в стенах Асгарда редкость. Быть может, сколько помню, такового и не было ни разу. Только мертвый, вальки.